Королевство Фиор. Мирная страна с населением в 17 миллионов. Нихера! Опять мы в жопе. Вы меня совсем не слушаете! Вы слушаете меня! Понимаю, жизнь одна сплошная проблема. И поэтому ты стал гопником и покрасил волосы вот так. А чё, в натуре, я рад и Луиджи. Я Люси. Эй, быдло! Ржать, ебать, вздумал, а? А ты ведешь себя, блин, как последняя проститутка, ебать. И свет! И божественный свет! Спаси меня, Господь! Совсем не интересно. А точно, у Кабата появился парень, так что сегодня она ночует у него. Чё, бля? Кто этот хуй? Какой уебок посмел прикоснуться к моему ангелу? Я серьезно, завтра вернусь в Японию и... Да я тебя наебал. До скорого. Что? Эй, погоди, сами все заранее решили, сволочи. Так заклинатели духов не нарушают своих обещаний? Какие крутые. Ты меня наебал. Прости. Я работаю, я не отлыниваю. Сейчас будет есть ядовитые веселые грибочки, гарантирую. О чем ты, Хэппи? Разве я сделаю такую грубость? Прощай, старая ведьма. Не старая ведьма, а сестрица, да? Заткнись, говно старой ведьмы. Грубовато звучит собачье дерьмо по имени Мария. Давай смахнемся, Хэппи. Какой ужас, Нацу, Грей окончательно ебался. Где Нацу? Крутяк. Юный господин! Поперхнулся. Воды. Кто-нибудь, помогите! Отче наш, ежеси на небесе, да светится имя твое, да прибудет. Ох, как торкнуло! А я как охерела! Так это были не только веселые грибочки. И ты расстроен? Господи боже, я сейчас обосрусь! 5 секунд, полет нормальный! Рика сбрендила! Трепещи перед моим истинным обликом! Оптимус Прайм, активация! Трансформируюсь! Письки! Нету! О, Мария, в гость пришла! Тебя Кейт привела? Ага. Старая карга годится только для... Из какого ты еще тут карга? А не ты ли мне заливала недавно? И буду обязана тебе до конца жизни. Так ведь было? И что ты сейчас вякнула? Ну, как бы... Да пошла ты нахуй, старая ведьма! И смотрите на меня, я богатенькая сучечка! Совсем не интересно. И не отлынивай от работы! Да иди ты нахуй! Господи Иисусе! Ура, король это я! Но теперь ты точно будешь лизать мои ноги, сука! Сроги, 26 лет. Подонок, который ранний день готов вылизать твои ботинки. Я землю жрать буду, если мне за это заплатят. Заткнись, придурок! Сгинь! Получи! А, меня укусил вампир! Зара не хотела признавать, что проиграла, и... Да ты чуть не сдохла, мясо! Я превращусь в вампира!